А вот это мне уже нравится. Нравится, да, сразу? Да. Здравствуйте. Здравствуйте. А куда вы? Мы из Демьяновки. Так, а чем будете удивлять? Сейчас первая песня, которую мы исполним, песня называется «Костер машины времени». Скажите, а вы трио этим составом давно работаете, да? Ну, как сказать давно? Периодически выступаем, у нас в Демьяновке просят... А у вас название есть? Как вас обзывать? Я Роман, это Марина, это Аленушка. Ага, то ну, есть. Название мы не солнца. А, вот так. так. Вот как хорошо. Пробуйте, поехали. Спасибо. Все, отбои и муж костер, когда-то догорит, ветер за развеет без следа. Ну а пока большой костер горит, каждый его по-своему хранит, если питать. И твои два, два и берегут И силы, и дрова В дряге шумят И не портят лес Но иногда Найдется вдруг чуда Это чудак Все сделает не так И его костер Погасли краски дня, еще не жаль дня, И Бог хранит меня. Спасибо большое. А скажите, пожалуйста, у вас стоит трое. Я так понимаю, вы с музыкальным образованием, правильно я думаю? Да. Да. У вас есть что-нибудь хотя бы двух голосе? Я не говорю о трех. Если будет трех, это бомба будет. Нет, нету двух. А что ж вы так девчонок не научили до сих пор? не только учатся, но да. горят. Покажите нам еще что-нибудь. Хорошо. Как много лет во мне любовь спала. Мне это слово ни о чем не В глубине она жила, И вот проснулась, И глаза свои открыла. Теперь пою не я, Любовь поет. И эта песня В мире эхом отдается. Любовь на салатах, Как у, она одна во мне и плачет, и смеется, и вся планета Распахнулась для меня, и эта радость будто куда... сон. у меня к вам очень сильная. Вы берете песни своей тесситуры, поэтому им приходится с вами вместе басить внизу. А когда они выходят, мне внешний вид вообще ваш нравится. Такое впечатление, что вы все актеры. Руки расставили, глаза горят. Институт культуры, да? да. да. И что, все актеры все? Я актер. Так. Я режиссер. Ага. Ну, работала А вы рядом с ними им помогаете? Больный художник. Прекрасно просто. Ну, знаете, я, конечно, очень сильно сомневаюсь сейчас, же меня прям раздирает это все. Но интонируйте вы правильно, и дотянуть вас можно. Давайте, вот я бы сказала вам сегодня да, давайте попробуем. Как коллеги, я не знаю. Голосуем. Ну, хочется посмотреть на ваше развитие дальнейшее. Желаю вам успехов в этом. Да. Да, конечно, хотелось бы новые лица у нас на сцене. И я думаю, именно вот такой вот трио в вашем исполнении песни украсит сцену этого дома культуры. Спасибо. У вас четыре да, вы проходите дальше. Спасибо.